Бла-бла-бла, привет, друзья, с вами Сябас. И сегодня мы с вами отправимся летать на маленьком самолете. Такой подарочек мне сделала моя жена на день рождения. И наконец-то вот хорошая погода, я выбрался наконец-то. Я хочу полететь, посмотреть, это очень интересно, очень захватывающе. Оставайтесь со мной, будет впереди самое интересное. Подписывайтесь, пальцы вверх, будет круто, это будет незабываемый адреналин. Итак, друзья, я по дороге в гидроаэропорт, который находится за Одессой. У меня мурашки по коже. Начнем с того, что я боюсь летать очень сильно, но я хочу преодолеть свой страх. Я хочу попробовать это, потому что кто не пробует, тот пропускает жизнь. А как говорится, жить надо на полную и получать каждый день от жизни все самое лучшее. Берегите себя, берегите друзей своих, свою семью. Вперед, вперед за победами и за преодолением своих страхов. Вот она, дорога. Дорога в небеса. Сегодня просто замечательная погода. И это будет что-то незабываемое. Я просто в предвкушении самой идеи того, что я сейчас полечу, оторвусь от земли, как птица. Это будет что-то просто... У меня не хватает слов. Прямой. Вон наши самолетики стоят. Нас ждут нашего полета и взлета. Позвонили, правда, военные, сказали, что на полчаса переносится наш вылет, так как у них какие-то там учения или что-то такое. Но ничего. Мы подождем. Итак, добрались мы на аэродром. Ангар самолетов. Красавцы все. Очень здорово. Просто как попадаешь в другой мир. Очень круто. Как, конечно, можно тут поместиться, я не знаю. Но это очень смешные самолетики, не как игрушечные. Просто лего самолет. Настолько маленький, что прям не верится, что они летают. Это очень здорово, я уже приехал. Вылет задерживается на полчаса где-то. Здесь уже собралось много людей. Так что ждем, пока ждем. Пока ждем, пойдем посмотрим, как же живут пилоты. Это комната. Здесь изображение всех самолетов. Которые существуют. Старые, новые, военные, ракеты, кубки. Ребята занимаются довольно профессионально этим очень давно. Здорово.
Воздушные шары. Пилотский юмор. Старый граммофон. Старая форма пилота. Винт. Фотографии с разных выступлений. Рация. Это, наверное, какая-то старая эксклюзивная рация. Очень круто. Дроны. Самолеты. Опять здесь какие-то части, запчасти. О, какой хронометр. На руку. Это очень интересно. Это просто бомбезно. Просто бомбезно. Конечно, я в предвкушении полета, потому что это очень сильно. Занимайтесь тем, чем вам нравится. Это здорово. Получайте от жизни удовольствие. Летайте, прыгайте, ходите, смотрите, плавайте. Ведь на самом деле у нас не так много времени осталось на этой земле. И нужно проводить каждую минуту, каждый шанс, каждую секундочку. Каждую секундочку проводить так, как ты хочешь. Тема полета. Это самолет сборной Украины по аэрогонкам. Занимает призовые места. Вот так выглядит кабина пилота. Я не знаю, какие они должны быть миниатюрные, чтобы поместиться в такой самолет. Немножко юмора. Red Hat Up Top. Говорят, что первые тройки мест по Европе, по Украине. Очень круто. Это так захватывает. Самолеты, что-то такое новое, невесомое. Красавчики. Вот это, говорят, свежий самолет 2000 года. Считается по меркам аэропланирования новый. Вот сейчас мы находимся на полигоне. Еще стоят самолеты. Я так понимаю, эти самолеты, из которых совершают прыжки парашютисты. Такая территория закрытая. Очень здорово. Море позитива, море позитива. Я уже начинаю задумываться о том, чтобы, может быть, постоянно сюда прилетать. Походить, побегать, попрыгать с парашюта. Очень интересно. Такое хобби. Не дешевое. Государство не поддерживает эти программы, но тем не менее очень-очень здорово. Первый пошел. Следующий я. У меня 30 минут полета, видеосъемка. Посмотрим. Вроде будем лететь в сторону Белгород-Днестровска. Самый длительный полет — это 30 минут. Вот тоже ребята собираются сейчас лететь на ретро-самолете. От винта. Мы будем летать, конечно, не на таком самолете. Сейчас я покажу, какой будет самолет у нас. Это будет двухместный самолет, более классической формы, маленький. Вот этот самолетик беленький. Нам уже разрешили вылет. Через 15 минут мы будем вылетать. Ого! Это круто! Это круто! Awesome! Сразу чувствуется мощь.
Мощь и сила. Немножко страшно, эти большие звуки, они немножко так пугают, но на самом деле это очень круто и здорово. Очень, это просто адреналин сумасшедший. Вау! Второй пошел, мы следующие. Прям не видно. Маленькая точечка. О, пике. Вы это видите? Вы это видите? Это просто можно умереть. Прилетел мой самолетик. Сейчас будем лететь мы. Вернее, я. Или мы с вами. Все, наш самолетик прилетел. Мы сейчас будем лететь. Наш пилот Сергей. Это будет сейчас незабываемое получасовое путешествие. Не с этой стороны. Это что-то незабываемое. Окей. Пристегнулись. Ногами ничего не трогать. Можно ноги на педаль. Это здорово. От винта.
Это было очень здорово. Мы прилетели. Оба ноги, обе ноги. Оп, оп. Ясно. Бомба. Сережа, огромное спасибо. Это было незабываемо. Это было супер. Чё, здрасте, нормально. Страшно. Страшно. Нормально, но страшно. Особенно, когда делается вот так вот. Поэтому лучше крепко держаться. Труба надежная. Так, я тоже понимаю, на боюсь. самом деле оно не сильно Рюкзак. Это здорово. Это было очень-очень круто. более мы далеко не улетим, здесь будем. Да-да-да. Вот когда уже поднялся, уже сразу хочется опуститься. Но на самом деле оно того стоит. Нет, ветра нету, здорово, оно супер. После этого уже ты уже ходить не будешь. Так, уже будешь там нам летать. Сертификатик нужен. А он там на столе. Ребята, это просто чума. У меня все поднялось, у меня море бурная энергия, просто заряд на месяц вперед. Просто хочется, я не знаю, свернуть горы. Это очень круто, очень круто. Когда, конечно, когда попадаешь в турбулентность, оно тебе трясет некомфортно, потому что вроде, когда ты летишь на большом Боинге, да, ты пристегнутый, он там плавненько, а здесь ты ощущаешь все каждой волосинкой, дрожь пробирает, пот бросает, волосы дымом встают. Это просто сумасшествие, просто сумасшествие. Но оно того стоит. Попробуйте обязательно полетать на таком гидроплане маленьком, двухместном. Здорово. Это просто позитив. Не забывайте, подписывайтесь, ставьте. Все самое интересное, все самое лучшее впереди. Будет еще круче, я вам обещаю. Пока.